Ребят, всем привет. Появился такой стучок на неровностях, неприятный. Все рычаги, все посмотрел, все хорошо. А оказалось опора амортизатора. И вот как ее проверить. Подпираем палочку и пожалуйста. Вот так вот мы ее видим. Чтобы ее поменять, потребуется открутить здесь 3. Сейчас снимаем колесо, дальше покажу. Вот, соответственно, новая опора. Сейчас ее и будем ставить. Крутили сверху, один оставил, чтобы никуда ничего не упало. Вот непосредственно амортизатор. Колесо мы тоже скинули. Теперь берем головочку на 21. Все, открутили амортизатор снизу, скрепление. Теперь, ребят, можем открутить полностью сверху. Все, здесь откручено. Рекомендую открутить еще вот этот опору, точнее. Все, вот он у нас амортизатор. Ребят, стянули пружину. Все, открутили на 17, вытаскиваем